никогда мне были новы все впечатления бытия. И взоры дев, и шум дубровы, и ночью пение соловья. Когда возвышенное чувство, свобода, слава и любовь, и вдохновенное искусство так сильно волновали кровь. Часы надежды, наслаждений, и тоской внезапная осеня. Тогда какой-то злобный гений стал тайно навещать меня. Печальны были наши встречи, его улыбка, чудный взгляд, его язвительные речи вливали в душу хладный яд. Неистощимой клеветою он провидение искушал, он звал прекрасной мечтою, он вдохновение презирал. Не верил он любви, свободе, на жизнь насмешливо глядел, и ничего во всей природе благословить он не хотел.